Всем привет, ребята, с вами я, Егорик, и сегодня мы с вами поиграем в новую игру на канале Метель The Horror Games. Это я ее играю в первый раз, после нее я, наверное, потом запишу Schoolboy от этого разработчика, так что ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Давайте наберем на моем канале 10 тысяч просмотров, там осталось 200, наберем 300 лайков, осталось 60. Наберем 30 комментариев, осталось 6. И давайте наберем 50 часов просмотра. Смотрите мои видео до конца. Сейчас там где-то 38 с чем-то там. Еще где-то 12 часов. Ну, давайте наберем. Смотрите ролики до конца. Сегодня выйдет, ролика 3-4. Так что давайте играть уже. Так, выбираем режим, язык русский. Политика конфиденциальности. Вы бы хотели, чтобы вам показали подходящую рекламу? Так, что это рекламу выключить? Ага. Классический костюм для маньяка. О, костюмы! Мясник. Скин мясника для маньяка. Открыто 0 из 3. Это, скорее всего, реклама, я не знаю. Ну, скорее всего, реклама. Скин доктора для маньяка. Маска рыбака. Прямиком из Schoolboy Runaway. Злой снеговик. Снежных морозных выходных. Кстати, да, вышло новогоднее обновление. Мы давайте сначала пройдем все главы, а потом будем вот этот вот скин. Ужасно веселое настроение. Так, маска кролика для маньяка. Маска злой Санта, маска для маньяка. Противогаз садиста для маньяка. Маска психопата для маньяка. Тоже реклама. Маска клоуна, страшная маска клоуна для маньяка, секретная. Чумной доктор, маска для маньяка. И рваный мешок, для маньяка. То есть одна маска уже есть. Но пока давайте с классическим... тут только скин у меня. Ну, маска тогда чумного доктора у меня больше... нет, подожди. Давайте противогаз садиста. Давайте противогаз садиста, классический маньяка. Так, инвентарь. Это здесь. Ага. Начать игру. Так, у нас тут 4 главы. Алан, Эмили, Юджин, Адель и Метель 2. Продолжение игры Метель. Следить. Ага, вторая часть. Алан. Перехитрите маньяка и сбегите из дома. Играть. Сегодня работа немного затянулась. Так, давайте не будем читать. Давайте я. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель. Я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Мне хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. Вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась, и отчетливо увидел, как кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подскочились, и я поскользнулся, упал лицом в снег и быстро поднялся. Но в этот момент кто-то резко удернул меня за плечо и увидел лишь тень. Я же получил сильный удар в голову и вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь, в комнату вошел он. Погнали! Ой, Новый год, елка, шарики, хлопушки, Новый год, дискотека, симпатин. Нужно выбираться отсюда. Так, я знаю, что в обнове встретить надо собирать подарки, пока не будем. Обнова недавно вышла, поэтому она еще будет долго. Молоток. Так, что за веревка? Не поддается, можешь попробовать еще раз. Опа. Что-то упало. Пожарный шкаф закрыт на ключ и опломбирован. Пожарный шкаф. Ключ за стеклом, огнетушитель. При пожаре будете стекло взять ключ, откройте шкаф ключом.
огнетушитель. А, разбить стекло так, болторез. Так, какая-то рыба. Это, скорее всего, тоже какой-то маски, пока не будем собирать. Так, ключ. Черт. А от чего ключ? Маньяк идет. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да, он не заметит. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Эта веревка не могла упасть сама. А тут надо все на места возвращать, что ли? Сквороне играет Линкет Сквад. Хотя вроде не слышу. Так, а я сейчас случайно открыл ящик? Ладно. Так, у нас есть изолента, пилка по металлу и болторез. Опа, я вижу обрыв. Так, тогда пора. Ну, очевидно, я не знаю пароль. Чё это? 13.01.2012. Меня зовут Макс. Вчера вечером мне напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другой с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль север, запад, восток, юг. Ага. Север, запад, восток, юг. Тогда... А, ну да, тут цифра 1. Где тут цифра? 19:03. Чё, думали, не знаю, где север, юг? Я знаю. 19:03. Лифт. Нет питания, значит дверь открыть. Реально. Так, подарочек не надо. Туалет, винт, рыба. Болторез. Кстати, елочка. Кстати, елочку можно для превьюшки. Как раз таки, да. О, засов. Да, наверное. Болторез. Так, цепочка болторезом. Снялась. Часть кирки. А для чего лом? Ладно, так. Твою же мать. Какого черта? Дверь. В клетку. Закрой дверь. Я закрыл. Ну что, он меня не увидит. Я все на места поставил.
Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ящик открыт. Его можно закрыть? Думаешь, я не замечу открытый ящик? Нельзя. А как выбраться? А, подпилить замок. Что делать? Рукоятка для чего? Так, ну может в этой комнате взаимодействие, кстати. Там... вот лично. Я случайно календарь тыкаю. Ой. Да, поставься. Так. Зажато. А у меня... О, реально. Что делать? Так. Ну, как я понимаю, могу создать... А, туда же чертеж, я что сразу не заметил. Все, сбегаем от маньяка. Что это там шумит? Ой. Быстрее прятаться. Все, дверь закрыл вроде. Да, дверь закрыта, все. Что ты мне сделаешь? Я панель не выключил. Чё ты несешь? Я панель не выключил. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто включил панель управления? Заново. В меню в разделе инвентарь можно сделать скин. А, да, я знаю. Ой, спойлеры дают, спойлеры. Так, ну мы все знаем. Берем молоток в Выбраться ящичке. отсюда. А, разный респаун. А где он еще спавнится? А, вот он. Так, Твою же мать. Что это там шумит? а я уже в клетке. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да не заметит, не парься. Я все скажу. У него даже претензий ко мне не будет, нет. Заходи, давай, что ты мне предъявишь? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл ящик? Какой? Где же надо... Спойлеры, не надо. Я потом его поиграю. Блин. А где... А, я же Ух. Я уже испугался. Пароль я знаю. 19:03. Пойти дверь открыть.
я не нажал. О, шпи. Прям здесь. О. Это наш. Часть. Черт. Кто это там шумит? А реально нафига это? Она выключает. У меня Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто трогал календарь? Да я уже заметил. Угу. А, так блок по металлу, кроме этого, получается, нигде не нужна. Ну вот, отвиньте. Что это за шум? Да, ну, я что-то где-то упускаю. Так, в этот раз я кроме двери ничего не трогал. Я не трогал ничего, кроме двери. Пусть только попробует, если он что-то заметит. Я дверь закрыл, панель управления выключил. Видимо, показалось. Именно что показалось, потом... Отвертка. Она была на унитазе, там эти винты были. О, болторез. Рычаг. Только стоп, а где засов? А, так... Подожди. Мы, по идее, получается, можем вызвать лифт. Нет питания. Электрическая лифт. Черт. Что это за шум? Реально? Я реально сбежать могу? Смотри, только когда предметы тратятся, еще когда их используют, они пропадают. А вот кирка не пропала. А вот зачем. Давай То быстрее. есть все можно использовать? Живо открывай дверь. Давай, быстрей, давай, быстрей, быстрей. Может, тут что-то можно разбить? Подожди. Где ты, черт возьми? Реально. Нет. Один. Какой-то один. Решет.
Тут надо ножовкой Что снизу? Это где лифт спустился только что. А тут отмычку можно. Мы сбежали от маньяка за 7:32. Ну что, ребята, кому понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. В следующий раз мы спасем ту девочку, которая кричала. Но мы не будем затягивать. Поэтому с вами был, как всегда, Егорик. Всем пока!